Новости на БТБ. Здравствуйте! Украина открыта к диалогу. Главы МИД Украины и России обсудят возможную встречу на высшем уровне президента Петра Порошенко с лидерами стран-членами Таможенного союза. Обсуждаются несколько вариантов даты и места для этой встречи. Пока еще рано говорить о каких-то конкретных договоренностях, отмечают в украинском МИД. Напомню, 4 августа президент Украины Петр Порошенко и президент Беларуси Александр Лукашенко обсудили торговые отношения между странами. Особое внимание президенту уделили теме поставок нефтепродуктов из Беларуси в Украину. Гуманитарный конвой из России сопровождает тысячи переодетых военнослужащих, отмечает замглавы СБУ Виктор Ягон. По его словам, в России есть министерство по чрезвычайным ситуациям, имеющее спецтехнику, вертолеты, самолеты, машины белого цвета. В связи с этим возникает вопрос, для чего брать военные грузовики и красить их в белый цвет? Краска, которая при необходимости достаточно легко смывается, отмечает Виктор Ягон. В то же время министр обороны Федерации Сергей Шойгу заверил Пентагон, что в гуманитарной колонии нет российских военнослужащих, и она не будет использована как предлог для дальнейшего вторжения в Украину. Украина делает все, чтобы избежать провокации с российским гуманитарным грузом, подчеркивает в администрации президента. Для этого на федеральные пункты пропуска отправлены представители госпогранслужбы. Как только российская сторона выполнит все условия по возу груза, украинские пограничники смогут его осмотреть. Пересечь границу гуманитарный груз может только под эгидой Красного Креста. Причем, если колонна с гуманитаркой войдет на территорию, контролируемую боевиками, Украина не несет ответственность за нее, заявил зам. Глава администрации президента Украины Валерий Чалы. Украинская артиллерия уничтожила часть российской военной техники, которая прорвалась на территорию Украины. Незаконное пресечение колонны рубежа с Украины было зафиксировано в районе Изварина. Силы АТО не имели возможности нанести авиаудары или применить артиллерию возле границы, отметили в СНБО. Поэтому технику пропустили и вели за ней наблюдение. Подробности о том, что от нее осталось и куда она дошла, обещают сообщить позже. Всю колонну вели, Эту колонну ввели, она постоянно находилась под наблюдением нашей разведки и средств поражения, сделаны соответствующие активные действия, и части этой колонны уже не существует. Российские войска не пересекали украинскую границу. Об этом заявил официальный представитель Минобороны Федерации генерал-майор Игорь Коношенков. Тем временем, через пропускной пункт Гукова в Украину заехала очередная колонна тяжелой техники. Об этом передает агентство УНН со ссылкой на жителей Червоно-Партизанской Луганской области. Очевидцы сообщают через город проехала колонна тяжелой техники в направлении Краснодона. Международным экспертам удалось идентифицировать 127 жертв теракта малазийского Боинга на Донбассе. Работа по установлению личности погибших продолжается. В ней принимают участие более 200 экспертов. Большинство погибших граждане Нидерландов, Малайзии и Австралии. В Амстердаме отмечают, идентификация жертв полученного авиарейса MH17 может занять еще несколько месяцев. Напомним, что на борту лайнера, разбитого террористами на востоке Украины, находится Родились 298 человек, все они погибли. Террористы распространяют дезинформацию о потерях сил АТО, сообщает спикер антитеррористической операции Леонид Матюхин. Боевики, понимая, что удерживать силы занятой территории все сложнее, прибегают к тактике информационной бомбежки. Рассказывают на своих страницах в соцсетях об уничтожении техники сил АТО и целых воинских частей. Делается это для поддержания боевого духа среди террористов. Не единичный случай, когда террористы звонят семьям бойцов сил АТО сообщением о гибели гибели их родственников. Великобритания отправила в Украину партию военного снаряжения. Бойцы АТО получат 180 комплектов бронежилетов и касок. Лондон также готов финансово поддерживать Украину в рамках гуманитарной помощи от ООН. В Лондоне подчеркивают, британское правительство последовательно поддерживает борьбу украинского народа с терроризмом и негласной военной агрессией со стороны России. Вчера ведущие британские издания опубликовали снимки колонн российской бронетехники, которая выехала в Украину. После этого официальный Лондон в очередной раз предостерег Кремль от вторжения в Украину. Кремль решил запретить импортную одежду. Российская власть ограничила государственные закупки товаров легкой промышленности у иностранных поставщиков. Запрет не касается частных компаний. Импорт одежды запрещен из всех стран, кроме членов Таможенного союза Казахстана и Беларуси. В черном гардеробном списке ткани, верхняя одежда, спецодежда, нательное белье, а также одежда из кожи и меха. Ограничивая импорт российское правительство хочет стимулировать отечественных производителей. Национальный банк начал публикацию текущих котировок и объемов торгов на межбанковском валютном рынке. Информация будет обнародована на сайте НБУ после сообщения официального курса с момента начала торгов до двух часов дня. После этого обновляться в режиме реального времени с 3 до 5 часов. Эти меры приняты с целью обеспечения прозрачности и ясности процессов, происходящих на валютном рынке, а также уменьшения манипулирования информацией о текущих котировках. 13 августа некоторые СМИ противоречиво подали информацию о том, что рынок торгов закрылся на уровне 13 гривен 50, 50 копеек за доллар. Тогда, как большинство сделок, заключалось по 13,10 и лишь единичная прошла по 13,50. И то с мизерным, как для безналичного рынка, объемом. Понятно, что рынок не останавливается, он продолжает работать дальше. И для того, чтобы было понимание и для субъектов рынка, и для банков, и для граждан, я так рассчитываю и надеюсь, мы предложим такую услугу на своем сайте, мы будем размещать информацию. С полтретьего до пяти часов у нас работает межбанковский рынок о средних курсах, которые работают на этом рынке, которые, по которым осуществляются сделки на этом рынке, и объему рынка. Чтобы была та информация и была возможность получить информацию непосредственно от первого источника, как бы от национального банка. В текущем месяце киевляне получили новые платежки за коммунальные услуги. После подорожания природного газа, электроэнергии, а также увеличения тарифов на централизованное водоснабжение квартплата ощутимо выросла. Городские власти уже позаботились о дополнительной соцпомощи малообеспеченным. Кому и в каком размере ее будут выплачивать, смотрите далее. Киев внедряют дополнительные механизмы защиты малообеспеченных граждан. Семьям среднемесячный совокупный доход, которых за последние полгода не превысил нормативного прожиточного минимума, будет выплачиваться денежная компенсация. Разница между новыми и старыми платежами. Этот минимум определяется как сумма соответствующих нормативов для каждого члена семьи. Для трудоспособных лиц – 1218 гривен, для детей до 6 лет – 1032 гривны, для других несовершеннолетних детей – 1286 гривен, а для лиц, которые утратили трудоспособность – 949 гривен. Сейчас по инициативе городского главы в дополнение к городским управлением труда и социальной защиты создана дополнительная разветвленная сеть по приему заявлений от граждан. У нас представлено 53 дополнительные точки в ЖЭКах и ОСББ, где проводится прием граждан по вопросу предоставления этих субсидий и компенсаций. При этом почти 34 тысячи киевских малообеспеченных семей по-прежнему будут получать жилищную субсидию. Из них более 250 уже оформили право на компенсацию. Мы организовали работу таким образом, что соответствующие службы, в том числе социальной защиты, но в большинстве случаев я говорю про жилищно-эксплуатационные организации, при необходимости они будут работать и в выходные дни, и будет продлен рабочий день в рабочие дни, для того, чтобы обеспечить соответствующими справками всех желающих. Чтобы забезпечить відповідними довідками всех желающих. Платежи с новыми суммами квартплаты в этом месяце пришли с опозданием на 10 дней. В связи с этим городские власти решили дать возможность киевлянам оплатить услуги со скидкой не до 20 числа, а до 31. Помимо этого, жителям некоторых столичных районов в этом месяце начислили уплату за горячую воду, хотя с 8 июля для профилактических работ она была отключена. Эта ошибка, заверяют городские власти и обещают исправить ее уже в ближайшие дни по этим домам произведены новые счета которые сегодня завтра получат потребители эти счета будут учитывать отсутствие услуги и позволят оплачивать только за те услуги которые потребители получили в этом месяце тем, кто уже заплатил за непредоставленные услуги, говорят: в КГГ нужно обратиться в ЖЕКе. В следующем месяце сумму пересчитают автоматически. Обещают городские власти поддерживать температуру в домах не ниже 18 градусов, несмотря на нехватку газа. Ведь нынче в наличии лишь две трети необходимого объема ресурса. Тем не менее, киевлянам рекомендуют позаботиться об энергосбережении, утеплить жилье, заменить окна и установить альтернативные газовым системам отопления. Оксана Апрышка, Даниил Городецкий, БТБ. Сегодня в Украине будет дождливо. В отдельных районах пройдут грозы, прогнозируют синоптики. 16-17 августа холодный атмосферный фронт из Европы принесет грозовые дожди в Западной и Северной области. Температура воздуха снизится днем до 22-28 градусов. В Киеве и Северных областях преимущественно без осадков. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. До встречи.